неужели у нас никогда не будет детей? Вера, пойдем. Где ты был? Я тебя уже полчаса жду. Дела у меня, ясно? Сама неси. Не знаю, как с ними управляться. Хоть бы цветок принес. Дома все, и цветы, и подарки. Ну, а врачам отстегнуть надо. Перебьются. Пусть Любавин скажет спасибо, что я заявление забрал. Доктора отпустили. А убытки кто покрывать будет? Мы? А? Все, тема закрыта, пойдем. Нормально доехали? Да, на трамвайчике. Боже мой, какие люди! Соскучились, коллеги. От звонка до звонка, как говорится. Мадам, бокал красного. Выпьем за победу. Виноградный сок подойдет? Нормально. Ну, наконец-то у нас появился мужчина, который способен постоять за женщину. Браво, Марина Станиславовна. Браво. С освобождением, Вадим Родионович. Спасибо. На самом деле, друзья, я хочу выпить за Елизавету Юрьевну, потому что если бы не она, то мне, правда, век воли не видать. Шут? Ну, за это и выпьем. Кстати, а где Квитко? Так он в лаборатории, к нему Никоновы пришли. Так, извините, труба зовет. Встречу с Никоновым пропустить не могу. Так я с вами, подождите меня. Ой, извините. Чего загрустил? Ничего, Андрюш. Все в порядке. Лев Борисович, ребенка не будет. Неделю назад я лично обследовал вашу суррогатную маму. И абсолютно ничего не вызывало никаких подозрений. Да и сама Раиса. А, кстати, где она? Она с вами? Как же? Все из-за нее. Это она виновата. Подождите, не надо раньше времени осуждать суррогатную маму. Выкидыш при ЭКО, к сожалению, не редкость. Доктор, у нас есть основания ее обвинять. Почему после ЭКО она не легла в стационар, как вы просили, мы умоляли? 3 дня назад она пропала. На звонки не отвечает. В общежитии ее нет. А сегодня утром звонит и говорит: извините, у меня выкидыш. Так, Доктор. спокойно. Лев Борисович, у нас же остались оплодотворенные эмбрионы. Да. Так вот, мы подберем вам новую сурмаму. Да, из нашей базы. Я не знаю, честно говоря, где вы нашли эту вашу Раису. Понимаете, у нас нет денег на новую суррогатную маму. Мы 3 года собирали на это ЭКО. Раиса вернет вам задаток. Мы выплатили ей всю сумму. Ну, она что, отказывается возвращать деньги? Да нет, она говорит, что вернет. Стоит вопрос, когда. Алёша, говори, пожалуйста, погромче, я тебя очень плохо слышу. Когда операция? 20 какого? 22-го? Да, отлично. А чего уже положили? Они нашим анализам не доверяют, да? А МРТ? МРТ! Да. Ага. А ты им сказал, что он врач? Что он хороший врач? Скидку коллеги? Ну, замечательно. А он что, рядом? Ну, так что ты молчишь? Давай ему трубку. Так, кто там? Здрасте. Ух ты. Ну, давай, проходи, пропажа. Ну, скажи мне, как это все понимать? Ну так вроде незачем приходить, выкидыш же был. И что? Я не виновата. Сомневаюсь, милая. Я делала все, что вы говорили. Тяжелое не подымала, спиртное не пила. Так тем более нужно было показаться мне.
Рай, что такое? Перед Никоновым неудобно. И деньги. Деньги? Деньги придется вернуть. Я вот что пришла. Попросите, пожалуйста, Никоновых подождать. Слушай, ты только меня вот не втягивай. Ложись давай, посмотрю тебя. Зачем? Ложись, говорю. Подожди, подожди. Это что такое? А что там? Ничего не беспокоит. Не болит? Не. А в лесу была? Хожу через лес к дому. Понятно. Ладно, ложись. Платон Ильич, добрый день. Ну, как вы там? Ну, знаете, да, увидеть Париж – это прекрасно, а вот со второй частью фразы мы немножечко повременим. Алло? Связь плохая. Ну как, она нормально? 22-я операция. Дай бог, все будет нормально. Так, Лев Борисович, мне от тебя нужен отчет о работе за последний месяц. Сколько было у тебя удачных ЭКО? 6? 5. У Сурмамы Никоновых выкидыш. Странно. Сейчас на УЗИ надо будет сходить. Рая, ну долго еще? Я не понял, это что за явление? Подруга. Так, подруга, выйдите отсюда. Ой, ну хорошо, я в холле подожду, ну давай поторопись уже. Алло, Лев Борисович? Привет, дорогой. Ну, ты представляешь? Явилась наша блудная дочь. Кто? Суррогатная мамаша Никоновых. Да, вот так-то. Мы сейчас на УЗИ, подходи. Все, пока. Пойдем. Давай, давай, иди. Так, ну что, Андрюш, как у нас дела? Беременность 11-12 недель. Вот. Все-таки 6 успешных ЭКО за месяц. Так. Ну что, страдалица, отпали твои проблемы. Кстати, теперь деньги Никоновым отдавать не нужно. Я так понимаю, ты по этому поводу больше всего переживала? А как такое может быть в эти кровила? А ты не рада? Очень рада. Я тебе говорил, у тебя слабые сосуды. Видимо, кровил лопнувший, а ты сразу и подумала, что выкидыш. Возможно, незначительное отслоение хориона. Надо проверить. Температура не падает. Ну что, тогда в стационар. В стационар, детка. Хорошо. Раиса, мне кажется, вы не понимаете всей ответственности, которая на вас лежит. Вы вынашиваете ребенка, людей, которые вам очень сильно помогли. Да я понимаю, в больницу нужно лечь. Именно. Так, кстати, а с твоим ребенком? В прошлый раз, когда ты отказалась ложиться в стационар, ты сказал, что его не с кем оставить. Что сейчас? Мама приедет, и подруга поможет. Ну, отлично. Подожди, какая подруга? Это которая в холле, что ли, ждет? Да. А, та точно поможет. Сказали, в отделении нужно лечь. Может, и хорошо. Голова болит. Пусть лечат. Надо Алиске сказать, что я ее больше не смогу проведать. И я же сказала врачам, что она у мамы. Видели бы они твою мамашу запойную. Да ладно, я буду Алиску проведывать. Хорошо, значит, нужно принести одежду и купить самый дешевый мобильный телефон, чтобы я могла звонить. Хорошо. Ты что, сдурела, его в первый же день стырят. Ты номер воспитательницы узнай, будешь ей звонить. А она Алиске телефон даст, ты с ней поговоришь. Да ладно, не кисни, ну. Давай. Спасибо вам большое. Мы уже всякую надежду потеряли. Не переживайте вы так. Беременность протекает отлично, все хорошо, причин для беспокойства нет. Рая, ну вы ей сказали, что так нельзя. Конечно. Где она? Вдруг опять что-то вытворит. Не вытворит. Мы ее направили в стационар. Ляжет сегодня же. Думаю, уже легла. Почему? Есть проблемы? Нет. Нет, это в целях профилактики. Можно увидеть ее? Я хочу лично убедиться, что она сдержала слово. Что она в палате. Конечно, можно. Успокойтесь. Идите. Только я вас прошу, пожалуйста, держите себя в руках. В первую очередь думайте о ребенке. Хорошо?
Ну вот и славненько. Здрасте. Извините. Почему ты ешь больничную еду? Мы же дали тебе столько денег. Мне вечером подруга Оливье принесет, честно. Какое оливье? Это же тяжелая пища. Эр, ну пожалуйста. Ну врачи же просили. Она травит нашего ребенка. А мне молчать? Ладно, я фрукты куплю. И не вздумай снова исчезнуть. Вы зря сердитесь. Я же не знала, что беременность осталась. Рая, мы будем вас навещать. Каждый день. Чаек будешь? Давай. Слушай, не нравится мне состояние нашей иммунитян. Температура не падает, отдышка, боли в груди. Может, она от стресса не отошла еще? И плюс ко всему характерная сыпь на шее. Все признаки боррелиоза. Сверился с авторитетами. Ну, воспалительный очаг-то присутствует, но боррелиоз откуда? Так, что опять случилось? Я с ума сойду с этой Раей. Ей же лежать надо. Так она лежала вроде. Да. Ее опять нет в палате. Спокойно. Присядьте, сейчас всех найдем. Хотите чай? Рай, устала. Ничего. А если свидетели не смогут в суд прийти? Смогут. Вот свидетельства твоих бывших сотрудников. Все они за тебя, и директор ресторана тоже. Только вот твоих бывших соседей говорить не могу. Сволочь. Можно подумать, Рая квартиру подожгла, а не сосед с сигаретой заснул. Они 100 лет рядом с Забулдыгой жили, все было нормально. А Рая комнату сняла, ее виноватой сделали. Это они в органы опеки побежали. Из-за них у меня Алиску забрали. И в суде будут против меня. Найдем против них аргументы. Главное, ты не подведи. Так не вовремя в больницу попала. Если судьи узнают, что ты суррогатная мать, боюсь, им это не понравится. Вы адвокат? Адвокат. Оберните это как надо. Оля, ну перестань. Антон Иванович так, почти бесплатно. Да не думайте о деньгах. Я подожду. Больница не знает о суде. Правильно. Так. Я не понял, что такое, а? Друзья пришли. Друзья, все, сворачиваем посиделки. А ты быстро в палату. Мы же договорились. До свидания. Пока-пока. Горе ты мое. Ну где ты была? Не волнуйтесь. Так ты точно нашего ребенка не выносишь. Выношу. Обещаю. Может, у тебя есть проблемы? Ты не бойся, скажи, мы поможем. Нет никаких проблем. Интересно, кто там? Мальчик или девочка? Мальчик. Ну, откуда ты знаешь? Но сейчас все по-другому. Когда Алиса беременна была, и соленого хотелось, и тошнило. А сейчас нет. Скучаешь по дочке? Давай мы с Кириллом к твоей маме съездим и привезем тебе Алису. Не надо. Ну почему? Нам не сложно. Ну, мама не отпустит Алису с чужими людьми. А ты позвони, предупреди. Я каждый день Алисе звоню. Она уже большая девочка, 6 лет. И знает. Скоро я ее заберу. Лев Борисович, как я и говорил, у Мунтян боррелиоз. Ой, достала. Ну вот где она его достала? Ну ладно, начнем антибиотикотерапию. Все-таки срок уже 13 недель, и риск для плода меньше. Да. Добрый день. Здравствуйте. С кем имеем честь? Следователь Богданов. Раиса Мунтян, ваша пациентка? Что
Что, она опять во что-то вляпалась? Давайте с вами договоримся. Вы не будете задавать мне вопросов. В какой палате она лежит? Елизавета Юрьевна, у меня есть к вам просьба небольшая. Не могли бы вы устроить в нашу больницу одного человека? В качестве кого? В качестве санитарки. Под мою ответственность. На полставки. А какого человека, если не секрет? Нет никакого секрета. Это молодая девушка, ей 17 лет. В этом году заканчивает школу и мечтает о медицине. Макс, это, конечно, не мое дело, но в коллективе шепчется, что ты собираешься бросить семью. Я? Бросить семью? Ну это же бред. Но тебя неоднократно видели с этой девочкой, и я в том числе. Значит, эта девочка – дочь очень давней моей приятельницы. Она приехала издалека. Ее мать, к сожалению, умерла. Я обязан просто ей помочь. На данный момент я устроил ее в общежитие меда. Устроил на подготовительные курсы. Хорошо. Хорошо, Макс, я ее возьму, и мы подберем удобное для нее время. Я должна быть уверена, что все именно так, как ты мне рассказываешь, и что… Ну, ты меня понимаешь. Лиз, я отец двоих детей, а не растлитель малолетних. Ну, конечно, извини. Пускай приходит. А я тебе вечером позвоню. Долго-долго говорить будем. Алиска, уже не плачешь? Я целую тебя, перезвоню. Здрасте. Здравствуйте. Раиса Мунтян? Да, а вы кто? Следователь Богданов. Скажите, вам знаком этот человек? Да, это Олег Иванович. А дом по улице Строителей, 22. Мальчик 3-летний Рома. Пропал недавно. Слыхали об этом? Да, Олег Иванович отправлял меня к этим людям, у которых этот Рома. Стоп. Собирайтесь. Продолжим в отделении. Так, минуточку, она никуда не поедет. Вы думаете, она что, здесь просто так лежит? Да вы не переживайте, мы ее бить не будем. Вы не понимаете, у нее очень серьезные инфекционные заболевания. Это вы не понимаете! Банда похищает и продает детей. А эта Мунтян только что фактически созналась. Ну что сидим? Собирайся. Если полиция врывается в больницу, собирает наших больных, ну какой с нас спрос? Что такое? Может, они с операционного стола будут их выдергивать, я не знаю. Что случилось? Раису Мунтян забрала полиция, обвиняет в похищении каких-то детей, а у нее боррелиоз, ее наблюдать надо. Мы боремся за плод, а ее увезли. Ну как Никоновым об этом сказать? Стоп, Лёва! Где Любавин? Он в палате, ждет, они должны приехать. Ой, где-то они такое несчастье на свою голову нашли. Хорошо, я сейчас позвоню и узнаю, как там что. А где Рая? Что с нашим ребенком? Худ не быть мне дипломатом. Так, с вашим ребенком все в порядке. Просто Раю сейчас забрали в полицию. Только я прошу вас, не волнуйтесь. Мы во всем разберемся. Доктор Квитко подключил начмеда. Так что все будет хорошо. Я думаю. Добрый день. А где наша Раечка? В полиции ваша Раечка. Чтоб ей. Полиция? Почему? А вы, собственно говоря, кто? Адвокат. Чей? Раин. Подождите, так она что, действительно замешана в продаже детей? Ты ж Рай? Какой продаж? Нет, ну это какая-то ошибка. Она бы никогда так не поступила, тем более накануне суда. Слушайте, подождите, какого суда? Идите, покушайте. О, Савина, самая первая. Рот открыла и давай. Дыбенко, иди кушай, пока Савина не видит, иди. А, Филатова, ты опять недовольна. Чем ты уже опять недовольна? Лёва, иди кушай. Ну сейчас все опять разберут, Лёва. Так,
А где Заболотин? Что-то не вижу. Я здесь, Вита Игоревна. Максим Викторович, я здесь рыбок кормлю. Вам что-то по отделению надо, да? Нет, да, Филатова дала добро на полставки санитарки для моего отделения. Какая радость. Только кто ж пойдет на полставки? Я уже нашел человека. Да вы что? Да. Девушка, наверное? Да, девушка. Ну, правильно, парень же на полставки, санитарки не пойдет. Хотя это ваше отделение, вы же можете выбрать. Вита, давайте вот без ваших штучек. А что я такого сказала? Ничего, Вита, это желательно обойтись без ерничества твоего. Это девушка, дочь моей давней подруги, и все. И я бы попросил вас научить ее всему и присмотреть. Спасибо. Витко, ты слышишь? Ну, какая она преступница? Она пытается вернуть свою дочку. А где ее дочка? В детдоме. Так ее что, еще и родительских прав лишили? Ограничили, это не одно и то же. Вот сволочь. Нет, сволочь, ну ничем не брезгует. Даже чужими детьми торгует. Вы слышите меня? Рая хороший, добрый человек. Она полгода занимается тем, чтобы вернуть дочку. Если суд узнает, что ее подозревают в криминале, ребенка ей не отдадут. Вы должны ей помочь. О чем вы нас просите? Мы уже вообще не понимаем, что происходит. Слушайте, у нас есть одно желание. Чтобы она родила нам ребенка, и желательно не в тюрьме. Вот именно. Поэтому мы все должны ей помочь. Так она что, получается, воровала чужих детей? Выходит так. Как воровала? Ребята, вот, пожалуйста, давайте об этом потом, не сейчас. У нее паралиоз, 3 недели на антибиотиках, у нее угроза плода. Ее наблюдать надо постоянно. Лев Борисович, так, заканчиваем посиделки, там мунтян привезли. Нужно срочно начинать антибиотикотерапию. Лиза, спасибо. А как Никонова? Нормально. Кирилл в полицию поехал, Вера в холле плачет. Сами виноваты. Лев Борисович, держите меня в курсе. Да. Я так понимаю, ужин отменяется. А кушать-то как хочется. Держите. Спасибо. Катенька, спасительница ты моя. Пора к работе возвращаться. Ты идешь? Угу. А в Сестринской хлеб есть и сыр. Бутербродов сделать? Можно. Катюш, ну иди уже, режь, иди. Я быстро. Чего? Извините. Извините. Откуда ты взялась только на нашу голову? Я дочку свою спасти хочу. Твою дочь от тебя спасать надо. Правильно, что ее в детдом забрали. Жить нам негде было, вот и забрали. Ой, ну что ты врешь все время? Я комнату алкоголика снимала. Противный такой дядька. Когда вот на работу уходила, я Алису в комнате закрывала, чтобы он ее не тронул. А он, зараза, напился и уснул в сигареты. И начался пожар. Алису спасли, а он задохнулся. А соседи его на меня жалобу накатали. В органы опеки сказали, что дочку хотела убить. А меня бутербродом угостишь? Ну, конечно. Ну, кто знает, может, ты только для Любавина так стараешься. Скажешь такое? Кать, думаешь, я не вижу? Ты же на него запала. Так, ясновидящий, ешь и не выдумывай.
Я всех врачей люблю. И меня. И тебя. А я, Катя, не всех медсестер люблю. Держи. Господи, ну, хватит реветь. Это вредно для моего ребенка. А в этих органах опеки говорят: не будет квартиры, забудь про ребенка. Через полгода заберут у тебя родительские права, ее кто-нибудь удочерит. Вот я решила почку продать, чтобы квартиру купить. Антон Иванович сказал, что вы суррогатную мать ищете, ну вот я и согласилась. Но за 20 тысяч долларов квартиру не купишь. Ну, купила уже. Полдомика в пригороде. Если бы не беда это. Я ж думала, что выкидыш, ну как вам деньги отдавать? Олег Иванович говорит, пойди к этим алкашам, мальчика у них собери и на автовокзал отвези. И ты согласилась? Ну да, ну вы же кричите, отдай деньги, ну. Ну, я пошла. Алкаши эти пьяные в стельку. И говорят, мальчика забери. А он заплакал, ручки к маме тянет. Ну как я могу его забрать? Думаю, лучше почку продам. Ой, ну хватит уже про почку эту. Слушать не могу. Вы мне не верите? В палату иди. Из-за тебя тут полбольницы домой не ушли, переживают. Жизнь у меня такая запутанная. Не вернут мне Алиску. Мунтян, вот вы где. Идемте. Как ваши дела? Алло? Да, Кирилл. Да не ты слышишь? Да ладно, но здесь я не согласен. Еще раз спасибо за бутерброды. Я не пойму, чем Honda плохой мотоцикл? Я не говорю, что плохой. Ну, на любителя просто. Ну, у нас чувак один в клубе, сдвинутый просто на Хондах. У него коллекция целая. Особо приближенным даже в аренду сдает. Кстати, может, договоришься и мне сдаст? Да легко. Да-да. Разрешите? Катя, извини, пожалуйста. Проходите, садитесь. Что нам теперь делать? Кирилл звонил. Ах, спокойно, спокойно. Присаживайтесь, сейчас все решим. Что случилось? Ему в полиции так сказали. На время следствия Рая будет на подписке о невыезде. Но потом будет суд. А если ее посадят? Доктор, вы должны нам помочь. Ходатайствовать об отсрочке исполнения приговора до родов. Так. А вы, значит, ее уже обвинили. А если девушка невиновна? У нее, между прочим, тяжелая судьба. И я ей верю. Не плачь, доченька, мама скоро тебя заберет. Раечка, к тебе пришли, мужчина в холле ждет. Котик, я тебе перезвоню вечером. Хорошо, маленький? Давай, пока. Здравствуй, Раечка. Олег Иванович, помогите, пожалуйста. Скажите, что я ни в чем не виновата. И мальчика этого не у алкашей не забирала. Скажите, а то полиция прицепилась ко мне. Лучше бы твою почку продал. Ну, вы скажете? Уже сказал. Уже сказал, что я ни в чем не виноват. Тем более против меня нет никаких улик. Ну, кроме твоих идиотских показаний. А ты бы их изменила? Сказала, мол, бес попутал. Срочно было не нужны деньги. Решил своровать и продать чужого ребенка, а? Зачем мне такое говорить? А чтобы всем было хорошо. Ты получишь небольшой срок, а вернешься я тебе. Денег дам, помогу дочку вернуть. А откажешься, дочь можешь своей живой больше не увидеть. Так что думай, Раечка, думай. Говорят, что у тебя сегодня встреча со следователем. Думай, дорогая, думай.
Я только что видела того человека, который познакомил нас с Раей. Ну и что? Ты сам сказал, его отпустили только потому, что не нашлось других свидетелей, кроме Раи. А он ей только что в холле угрожал. Я видела. Ну зачем ты мне это все рассказываешь? Давай дадим показания против него. Ты что, с ума сошла? Я спасаю своего ребенка. А ты не хочешь? Пойми, до родов ее никто не посадит. Вспомни, как он нам предлагал купить ребенка. Говорил, зачем рожать? Я вам такого красавца подберу и совсем недорого. Послушай, что тебе проблем не хватает? Мало того, что он взял с нас деньги за посредничество, он еще теперь угрожает Рае. А она, если помнишь, наша суррогатная мама. Едь в полицию, Кирилл, иначе поздно будет. Ну что сидим? Завтра суд, к которому я и моя подзащитная готовились полгода. Раю завтра либо восстановят в материнских правах, либо лишат. Подожди, я не слышал, что есть какие-то ограничения родительских прав. Но если нет оснований лишать родительских прав, то в силу жизненных обстоятельств, если ребенку опасно оставаться рядом с родителем, то на полгода права ограничивают. А Рая, как вам известно, оставила дочку в комнате съемной квартиры, и пока была на работе. И в этой квартире по вине хозяина случился пожар. Так, понятно, это мы в курсе. От нас-то что требуется? Завтра Рая должна быть в суде. Я сделаю все, что от меня зависит. Но! Есть одно но. Суррогатное материнство. Если прокуроры и органы опеки заподозрят, что это была какая-то жажда наживы, Что за бред? то могут лишить материнства. Очень важно, чтобы Никоновы завтра были в суде, и кто-то из вас. Так значит, с Никоновым вас тоже Олег Иванович познакомил? Ну да. Куропаткин. Павел Петрович Куропаткин, его имя. Очень многогранная сволочь. А меня теперь не посадят? За что? Вы теперь не соучастница, а свидетель. А где этот Куропаткин? Задержан. Не вы одна против него показания дали. Если бы не это, так выскользнул бы. Ну все. Всего хорошего. Да, и знакомых выбирайте повнимательнее. Спасибо. Владимир Родионович, а я договорилась для вас насчет байка. Катюш, я тебя обожаю. Так, когда я могу оседлать свою Хонду? Завтра. Ребята из клуба прямо к больнице подгонят. Отлично, Марина. В охотничий ресторан помчим на Хонде. Не побоишься? Я? Нет. Пойдем, Вадим Родионович. Катюш, я тебя обожаю. Спасибо. Так, а ты чего не спишь? Волнуюсь. Что такое? А вдруг мне Алиску не отдадут? Так, спокойно. Завтра я тоже буду на суде. Ну скажи, неужели мне не поверят? Поверят. Вот это правильно. А я скажу, что ты у нас самая лучшая и самая замечательная. Спасибо. Все, спи давай. Доктор, мне никто никогда не помогал. Мать с отцом пили, и в 15 лет я из дома сбежала. Сюда приехала, тут тетка у меня, Маруся, у нее жила. Я официантка работала,
парня полюбила, а он бросил меня. А тетка Маруся год назад умерла. И нас с Алиской в тот же день из ее квартиры выгнали. Подожди, как же ты без крыши над головой осталась, что ли? Угол у пьяницы снимала. Ну, а дальше вы знаете. Ой, если бы не Оля. Это подруженция твоя. Помню. Она хорошая. Это она адвоката нашла. О, почетный караул. Красть сейчас нельзя. Что значит нельзя? Она этого дня полгода ждала, сегодня суд. Если она не поедет, то… Ольга права. Рая должна ехать в суд. Ей после антибиотиков плохо стало. Капельницу поставили. Ей лежать нужно. Она может потерять нашего ребенка. Если она не поедет, то своего потеряет окончательно. Так, а что за собрание? Но мы в суд опаздываем, за Раей приехали. Вадим Родионович. Спокойно. Какой суд? Она не поедет на суд. Я сказал, что суд перенесли на неделю. А я сейчас зайду и скажу, что суд не перенесли. Сейчас вы зайдете и скажете, что суд перенесли. Вместо Раи поеду я. Со справкой, что по медпоказаниям она не может явиться. Все остальное сделаете вы, и я вам во всем помогу. Не зря же вы полгода готовились. Договорились? Мы с Кириллом тоже поедем. Да. Ну, хорошо. Раз, два, три, четыре, пять. Есть такое дело. Ага. Тася, а может в кафе перекусим? Лев, мы же недавно пообедали. Я нервничаю. Я когда нервничаю, я есть хочу. Ты же знаешь. Почему это моя пупуся нервничает? У Раи Мунтян сегодня суд. Ну? Должны восстанавливать ее родительские права. Любавин ее не пустил. Сказал, что суд перенесли. Как не пустил? Лев, да ты что? Она же мать, она должна там быть. Тася, у нее боррелиоз. Прописали антибиотики, на утро побочная реакция, озноб, рвота. Ну куда ей ехать? Понятно. Заболотина в отделении нет. Да с Заболотиным как раз все понятно. Завел себе молодую любовницу и ищи свищи. Он ее еще к нам на работу пристроил. Слушай, ну это правда, что ли? Правда, Лева, правда. У мужика ни стыда, ни совести. Так, Квитко, смотри мне. Если в твоей кучерявой голове хоть одна мысль в ту сторону пробежит, я тебе кадык вырву. Вот все, теперь точно перекусить надо. Тась, ну, идем. Нет, мы никуда не пойдем. Почему? Потому что твоя жена самая лучшая в мире. Поэтому перекусывай. Спасибо. И нечего семейный бюджет транжирить. Почему перенесли суд? Адвокат так быстро ушел, я даже не успела его спросить. Надо ему позвонить. Абонент не может принять звонок. Ну, всякое бывает. Да он даже ночью отвечает. Не берет трубку, только если в суде. Значит, он ехал в суд без меня? Ну, ты своему адвокату не веришь, лежи. А Никоновы где? То торчат с утра до ночи, то нет никого. Ну, может быть, они домой поехали, или дела у них какие-то. А доктора? Ни Квитко, ни Любавина. Раечка, ты у них не одна пациентка. На, водички попей. Ну да, так сердце не на месте. Хочется вскочить и бежать. Только вот бежать никуда не нужно. Мы победили! Хорошая новость тоже может вызвать плохую реакцию. Для ребенка это вредно. Вера, успокойтесь. Вера, конечно, права, нужно поделикатнее, но новость прекрасная. Что вы тут рассусоливаете? А я зайду с Алиской, а вы порадуетесь под дверью. Нет, я пойду с девочкой. Алиска. Привет, малышка. Заходи только аккуратненько. Раечка, только не нервничаем, нам проблемы так хватает. Я через 20 минут зайду капельницу снять. Мамочка, меня навсегда отдали. Иди сюда. Не дай бог, Рая начнет рыдать, я доктора позову. А я доктора не смогу позвать, да? Нет, не я сможешь. зайду и позову Дамы, доктора просто. успокойтесь, а? Ну что? Алиса. Так, где ребенок? Где ребенок? Да что вы шумите, нормально все, с мамой ребенок.
знаешь, Андрей Васильевич, мне кажется, Никоновы так до конца и не поняли, насколько боррелиоз был опасен для плода. А вы что, не рассказали им о последствиях? Грешен. И Борисович тоже уговорил. Ну, на здоровье плода. Так, Андрюш, перестань. Всего 3 недели антибиотиков. Тем более по результатам анализов выяснилось, что никакого боррелиоза нет. А уж как отразилось лечение на плоде, сейчас посмотрим. Так где же этот Квитко? Уже давно должен был прийти. Может, опять сбежала? А сейчас-то чего? Сейчас причин нет. Кстати, Андрюша, ты знаешь, кто взял на себя заботу о ее ребенке? Кто? Никоновы. Славные люди. Жалко будет, если… Андрюша, не каркай. Проходите. Ложитесь на кушетку. Где вы так долго? Не вижу никаких отклонений. Размер плода соответствует сроку беременности. Вот теперь можно говорить о каких-то перспективах. Так. А я вижу кое-что, о чем необходимо сказать Никоновым. Вера? Здравствуйте. А где муж? Кирилл с Алисой пошли в кафе, она пить захотела. Как УЗИ, доктор? Я ведь понимаю, боррелиоз. Начиталась в интернете. Ах, вот как. Сверяли нашу работу с глобальным виртуальным доктором. Понятно. Ну, что вам сказать? Как дочку-то назовете? Девочка? Спасибо, доктор. Вадим Родионович, как байк? Ну, я вам могу трассу показать, где погонять можно. Катюш, давай в следующий раз, сегодня никак, ладно?